нужно делать укол, значит нужно... Прямо в голову. О, прямо в голову? Сестра, есть запись? Да, есть, проходите. Здравствуйте. Здравствуйте, доктор. Здравствуйте. У нас тут пациент немножко приболел. Он когда спит, храпит. Вы можете нам помочь? Да. Можете? Да. Хорошо. Начнем осмотр. Начнем осмотр. Хорошо. Давайте ее дослушаем. Давайте. Ой, нет, надо послушать. Что там слышно, доктор? Хрипы есть? Есть. Так, хорошо. Сестра, вы меряете давление. Я сама. Меряем давление. Ой, вас пациент обнюхивает, вы видите? Да. Хороший у вас сегодня пациент, правда? Да. Хорошо, доктор, вы меряете пока температуру. Берите термометр. Вон термометр. Мерите температуру возле лапки. Возле лапки. Вот тут, вот тут. Вот тут. Так. Я меряю температуру. Понятно, доктор. И как с температурой, доктор? Сестра, что вы скажете? Что у нас Очень плохо. с температурой очень... Ой, Большая или маленькая температура? большая. Доктор, вы что, готовитесь сразу делать укол? Да. Да, нужно. Хорошо. Раз нужно делать укол, значит нужно... Прямо в голову. О, прямо в голову? Ой-ой, ну делай, конечно, раз надо. Сколько уколов? Сестра, вы ваточкой протерли? Нет, я не протерла. Я протираю. Протерли. Делаем укол. Чтобы она... Вот сюда. Помогла. Ого. Ничего, зато оно теперь выздоровеет, Да. правда? Сегодня будет брать на лапку. Собачку выздоравливать. Все будет хорошо. Сейчас дам. Сейчас вы дадите таблетку? Да. Хорошо, давайте. Ой, смотрите, она с удовольствием. Давай. Теперь, доктор, вы даете таблетку? Ой, Ой, сколько таблеток. Давай закончим таблетку. Ай-яй-яй. Нюхай. Надо покормить собаку. Доктор, ну как дела теперь у собаки? Все хорошо. Ей полегче стало? Она теперь не будет храпеть? Вы ее вылечили? А сейчас будет укол. Я что буду лапать. Медсестра протирает ваточкой, протирает хорошо, а доктор делает укол. Доктор, сделайте укол. Оп. Ой, аж пациент удивился. Да. Что там произошло? Доктор укол делает хорошие уколы, не болючие. Правда, доктор? Нет. Не болючие, хорошо. А вы лапы ее осмотрели, сестра? Осмотрите ее лапы. Сейчас мы её осмотрим. Вот, видите? Тут у нее... Что-то не в порядке, надо помазать ваточкой, наверное. Да. Алиса, берите ваточку и помажьте ваточкой. Я сама. Потом посмотрим, потом у нашей собаки. Не, лапку надо помазать, лапку помазать. Посмотрим, что тут наша собака. Мы сейчас делаем укольчик. Потом делаем укольчик вот сюда. Протерли, да? Да. Хорошо. Делаем укольчик. И потом посмотрим, она потом пройдет. Мы посмотрим, что там у нее
Смотрите, она вам показывает свой язык, говорит загляните, Алиса, загляните, что там. Давай. Откройте рот. Пока рот закройте. Ага, все, открыли рот. Давай. Давай. Вот так. Ой, какой прекрасный рот. Все там хорошо у нее? Доктор, все хорошо? Ой, все отлично. Отлично. Все отлично. Хорошо, доктор, медсестра, выписывайте нам рецепт, и мы будем здоровы, правда? Да. Сейчас. Ну что, поправили мы проблему с храпом? Да. Доктор, а что вы нам выписываете? Анализы сдавать? А что еще? Давайте таблетки. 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 Витамины. И много гулять на улице. Ага, хорошо. Медсестра, вы согласны с таким рецептом? Да, согласна. Да, согласна. А вы, пациент, согласны? Пациент согласен, да. Хороший у нас сегодня пациент, правда? Доктор. Хороший пациент. Историю болезни я написала. А я написала анализы. Анализы. Направление на анализы написал доктор. И историю болезни написала медсестра. Все понятно, хорошо. А ну-ка распечатайте, что там у нее за зарплата? Алиса, это что, медсестра получила зарплату? Да. Джема. А смотрите, что это такое? Иди сюда, иди на, иди. Смотри, что у меня на Ники попалось. Ой, и что у него попалось? Иди с собакой, иди с собакой сюда, иди. И сумочка, Да. и сумочка, и дерево. Что он называется? Давай посмотрим. Да, Это же киви-гиви. Это киви-гиви. 9:37. Это киви-гиви. Это киви-гиви. Киви-гиви? Да. Всем пока.